ви дивитесь програму Гість у студії. Я її ведуча Віра Кондратіва. Сьогодні на моє питання буде відповідати голова Комінтернівської реадміністрації Іван Марзак. Вітаю вас, Івана Миколаєвичу. Сьогодні дні. будемо говорити про те, що відбувається з приводу виборчої компанії, бо це те, що хвилює сьогодні всіх нас, не тільки Одеситі. І перше питання таке: що з цього приводу в Комінтерного? чи бачите ви якісь використання якісь брудних технологій і так далі. Конечно, избирательная кампания ⁇ это важный процесс. Тем не менее, ну, как главу администрации, меня в первую очередь волнует эта жизнь комитерновцев, то есть людей, которые должны получать воду, вовремя у них должен быть в доме свет, чтобы люди получали зарплату. И наши функциональные обязанности в связи с выборами никто не отменял. То есть э, даже по приезду президента мы видим, что главным вопросом было, это была рабочая встреча, улучшение социальных гарантий и, скажем так, жизнь граждан, которая шаг за шагом должна улучшаться. Но тем не менее выборы, конечно, привносят коррективы в обычную жизнь людей. Э, ну, я не знаю, насколько я могу рассказывать э, во время предвыборной гонки, называя ну, а имена, пар, имена пары, ну, именно кандидатов я... и партий. У мене є така інформація, і це, скажімо так, не секрет. Скандали з порушенням виборчого законодавства були в Комінтернівському районі і насправді не вщухають досі. Якщо нещодавно мова йшла про те, і ви про це знаєте, що у вас була незаконно вивішена символіка партії влади в сільрадах, то сьогодні говориться про те, що вона з'явилася в магазинах і в неливайках в Комінтернівському районі. Що відбувається? Як ви прокоментуєте це? Е, ну, как мы понимаем, в первую очередь привлекли какая-то символика Влады. Да? Но точно так же на территории Комитерновского района зафиксирована точно так же незаконная символика и действия и других Політичних партій, которые, скажем, теж являються учасниками збирального процесу, але все ж таки я хочу повернутися до магазинів і до наливак цих таких мілко роздрібних ларків. Бо підприємці насправді скаржаться. Вони кажуть про те, що їх вимушують робити це, вимушують вивішувати символіку, бо іначе. Ну а что Буду иначе, что их. иначе им вот вкручивать гайки, чтобы мы понимали, И у нас на территории, с <с <Так. с> а, ну я вас приглашаю в Коминтерновский район, я вам покажу предпринимателей, которые стоят в другой политической силе, отличной от э, нашей, да, э, которые являются оппонентами действующей власти, которые собирают митинги, в том Иван числе... Иван Ильич, ну, они работают, не, и они работают. Нет, и они работают. До да, <свят> это так и есть, але все же таки хочу почути вашу ответь про наливайки и магазины. Чи действительно там есть символика? Льва? Да нет, конечно, нет? подождите. Если на магазине человек вывешивает календари, вывешивает флаг, кто ему может это запретить? Раз чтобы говорить о том, что кто-то его заставил, да, пускай напишет заявление в ЦВК, напишет в райадминистрацию, мы с этим разберемся. Но никто никогда никого не заставляет что-либо вывешивать. Потому что это всегда имеет всегда обратный эффект. То кто вы хотите сказать, еще люди такие дуже патриотичные, они сами вывешивают у себе в магазинах те плакаты? Так, як роблять, скажімо, жителі Приморського району, коли вивішують плакати з символікою Ківалова. Це відбувається в Одесі. Але все ж таки є скарги і тут. І люди говорять про те, що ну, ми так касаємося теми взагалі, що їх е, їм приходять і вивішують на балконах, і навіть не з не, не спрашують. Ми не запит... на проблему черкастих підійдемо постійно. За, дійсно, бо це все е, робиться в масштабах країни. Я розумію риторику, якби как бы, ситуація дуже проста. Ви мені задаєте питання. Я говорю, этого нету. Вы зачем-то приводите в пример Приморский район, где я не работаю, где я не работаю. И я не могу давать оценку другому району. Это будет а неправильно. Я, а я вас и не прошу давать оценку. Это вот. мои комментарии. Добре, то вы запрошуете нас документарного поспілковаться да. с вашими предприятиями. Да, конечно. Добре, взяли так себе на зразок. При этом не надо нас предупреждать даже. Вы приедете, поспелкуетесь, потом попросите, если вот, ну, например, скажете, где предприниматели, которые с вами не согласны, да? Вот. Мы вас привезем к этим предпринимателям. Только, конечно, мы подходить не будем, потому что если они наши оппоненты, то могут вас не так э, вежливо встретить. Там разные есть как бы люди по духу и спилкуванию, да? Но, тем не менее, вы услышите этих людей, увидите другие флаги, которые там висят. Вот, других цветов, других партий, услышите их позицию, то есть вам будет, ну, вы увидите, что Коминтерново оно не такое однородное. Но если мы возьмем выборы, то десятый год, э, ну, первая половина 10-го, второй были выборы, и там же есть определенная поддержка количественная, да, определенной политсилы. То есть это же предприниматели, не являются же какими-то отдельно взятыми фигурантами избирательного процесса. Они такие же субъекты, и понятно, что если они поддерживают какую-то политсилу, они имеют полное право символику применять, сувениры какие-то развешивать. То есть, ну, я не понимаю, вот в чем тут... Э... То есть, да, они за свои кошты, и эта символика, и так далее. Вы э, уважаете, что это так и бывает, так? Сегодня. Ну, что, значит, что значит за свои чтобы кошки? Сделать, что чтобы им, чтобы что сделать, им за свои кошки? Еще обзор плакаты, как вы кажете, какие символичные речи. Подождите, вы немножечко говорите то, чего я не говорил. Значит, за свои деньги они плакаты не могут делать. А Это вы понимаете. Могут. Это будет нарушением. Значит, у кандидатов-мажоритарщиков, да, у партии, которая является субъектом избирательного процесса, она раздает как флаги, так и календари, так и любую другую сувенирную продукцию. Вы можете тоже пойти, взять себе, если вам необходимо повесить, вам дадут этот бесплатно и без всяких условий. То есть можете дома повесить, можете в машине хранить, то есть на ваше, как бы, собственное, на ваше собственное как бы, рассмотрение. Ну, я так понимаю, что это новаторство этих э, выборов 2012 года, потому что в 2010 году такого еще не было, сколько я помню. Хотя э, выборы 2010 года были такие э, знаковые в таком плане. Ну, я, извиняюсь, перебью. В 2010 году вот у меня на доме висел флаг Може, я... э, Янукович 2010, наш президент, если вы помните. Это были флаги. просто вибори були президента, а партійної. Потому дві в 2010 году, от кожне поліцсіла вішила свой флаг. Ну, яка була агітація, такі були і вибори. То все, все це відомо. Я хочу поговорити, знаєте про що? От ви, як голова коментарні адміністрації, тобто, ви відповідаєте за те, що відбувається у вас в районі. Як ви регулюєте цей процес? Бо все ж таки, все ж залежить від вас. Організація предвиборчої компанії, виборчої компанії. А, ну, поним... Какие-то скарги и так далее у вас? А, есть, конечно. Постоянно а, идут какие-либо жалобы. Мы эти жалобы, а, скажем так, когда по, при... по направленности что-то, если к нам относится, рассматриваем мы. А, но вообще все эти жалобы направляются в Центральную избирательную комиссию. Потому что если мы понимаем, то орган, который рассматривает жалобы, это ЦВК. А, при этом, а, ну, за... если, например, какие-то вопросы, что помещение, например, плохо оборудовано для избирательного процесса. Да? Тут мы должны активно как бы, помогать, вмешиваться, чтобы обеспечить, скажем так, отопление, обеспечить пожаробезопасность и весь избирательный. То есть мы предоставляем, как бы, скажем так, помощь. Но вмешиваться в этот процесс мы не имеем права просто. А были значительные скарги, такие, которые вы помните? Значні скарги билі, ну опять же, не хотелось би називати ту полісилу, щоб вона не прибіжала помжал госву ж таки. У мене є інформація, що ви що у вас в районі такі був казус, що партіям опозиційним так удари об'єднана опозиція не давали можливості зайняти приміщення. Вони дуже довго не не могли ніяк розташуватися у вас в районі. Чому так відбувалося? Наскільки я знаю, партія Батьківщина? ей не надо искать примищение оно у них есть, вот, и никто у них его не забирал. У них там рядом по комментарному, по ГТ комментарному, когда вы приедете, я вам покажу, где висят их флаги, да, один флаг, вот, где их помещение с большим баннером, да. Вот, э, то есть зачем им еще помещение? Если им еще где-то надо помещение было бы, да, вот даже гипотетически, они бы пошли его и арендовали. Но они не могли арендовать, потому никто... Да они его идти, не искали. Батьковщина его не искала. Добре, Батьковщина. Удар. А кроме есть еще? Ну, мне очень жаль, что удар, когда пришел арендовать помещение, оно оказалось занято коммунистами. Вот. То есть они арендовать хотели одного и того же человека. Мы приняли все меры, чтобы помочь им это сорендовать. Чем оно закончилось, не знаю. Может, они уже там сидят, я же откуда знаю. Первая наша задача есть все-таки обеспечение жизнедеятельности наших граждан следить, снял удар помещения или нет, да, это не наша задача. Иван Маколаевич, час программы нашей вышел, но все таки я еще раз подкреслю, вы нас запрошиваете документар. Конечно. И мы можем приехать до вас, и вы все нам покажете. Так? Даже без моего разрешения, если вы просто приедете, мы вас всегда примем и все покажем. Дуже хорошо. Дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії і відповіли на наше питання. Ну а нашим Спасибо. телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях був голова Комінтернівської адміністрації Іван Марзак. Хай щастить і до зустрічі.